Детрансформация. Ну, до следующего раза, миледи. Послушай, в этот раз я готова. Детрансформация. Скажи хоть что-нибудь. Теперь ты знаешь, что это я. Ты больше не будешь любить меня. Нет. Я открыл для себя, что один из лучших друзей — это та, кого я люблю и восхищаюсь больше всего на свете. Приди, мой прекрасный кот, на мое любящее сердце, сдерживай когти своих лап и позволь мне окунуться в твои глаза, смешанные с металлом и агатом. Скучаю по тебе. Я тоже. Увидимся завтра в кинотеатре. Ты из тех, кто вешает трубку первой? Нет, ты. Доброй ночи, миледи.